Прохання займати свої місця пристаною. Я хотів би а, також звернути вашу увагу, шановні депутати, в нашому залі присутні представники 12 го батальйону територіальної оборони. Я хочу представити слово для виступу а, Примаченко Дмитро. 12-го Ми від вас вимагаємо вирішити дуже важливе для нас питання. А саме це наше місце дислокації в місті Києві. Повірте нам, на сьогоднішній день ми побачили, що без цього, вирішення цієї цього проблеми дуже важливо виконувати поставлені бойові завдання. Не менш важливі соціальні питання бійців. Особливо, зважаючи на те, що ми знаходимося не тут зі своїми сім'ями, а знаходимося там, на війні. Ще нам не перший місяць обіцяють вирішити питання виділення земельних ділянок в межах міста Києва. Дві опроси потребують запитати. Первый выделение земли э, тем участникам, поддержка тех участников, которые э, на сегодняшний день э, находятся в АТО. Мы э, рассматривали этот вопрос. 50 гектаров земли э, выделено. Мы проводим сейчас официальное выделение этой земли. Вот. И, ну, это технические моменты, я думаю, что в ближайшее время, я не знаю, несколько месяцев, и мы этот вопрос решаем. Это первый вопрос. Второй вопрос. Я четко понимаю, что нам точно так же необходимо решать вопрос для тех ребят, которые находятся в АТО помощь в оплате коммунальных услуг. И третий вопрос дислокация батальона. Мы знаем большое количество военных учебных заведений в городе Киеве, которые на сегодняшний день не используются. В военные части, которые стоят пустые у Министерства обороны. И было бы правильно и логично, чтобы военная часть размещалась в военной части, а мы не искали какие-то там непонятные помещения, которые не предназначены для этого. Этот вопрос я взял под контроль и я очень надеюсь, что ответ в этом плане я получу от министра обороны. Я буду ставить перед ним и точно так же этот вопрос буду озвучивать перед президентом Украины. Стараемся. С всех, что вы будете учить, поддерживать вас будет.